Почти 13 лет назад в Бердянске появилась школа бального танца «Дэн Степ» под руководством опытного хореографа Виктории Берест. Со временем в школе возникли новые танцевальные направления, и все больше воспитанников записывались на занятия в коллектив уже спортивного танца с новым названием «Виктори Дэнс». Создали мы его когда-то, да, мы приехали из Мариуполя, Открыли здесь школу изначально только бальных танцев, потом у нас появилось и современное направление, и появилось направление восточных танцев. Да. Мы как бы стараемся все направления э, танцев охватить, э, потому как детям нравятся э, не только бальные танцы, не только восточные, да, и современные, и разные-разные. Разные. Поэтому э, мы стараемся развиваться, развивать э, все направления. На сегодняшний день это один из самых больших центров хореографии в городе. В группах коллектива могут заниматься все желающие от 3 лет и даже старше 50, ведь возраст воспитанников здесь не ограничен. Жительница Берлянска Инна последовала примеру своей 13-летней дочери и решила заняться восточными танцами. За два года занятий женщина ничуть не пожалела, что пришла в коллектив. Я в этом коллективе давно, как бы мой ребенок уже занимается почти 9 лет. И поэтому, как бы, смотрев на все, как вот это происходит, я решила тоже сама, как бы, принять участие во всем этом. Мне очень нравится. И дочка моя на восток ходит, и я, как бы... А вот Станислав, который также два года занимается бальными танцами в коллективе Виктори Дэнс, признается, что вначале неохотно ходил на занятия. Я думал, что это будет какая ну, это не очень для меня хорошая затея заниматься бальными танцами. Но через год позанимался, ну, у меня стали у меня хорошие отзывы о данном виде спорта. Весьма. Ну, мне это дело нравится весьма да. Здесь занимаются множество моих друзей, и ну, всегда есть такая дружеская атмосфера, когда можно, есть, есть тот, кто тебя постоянно может подбодрить, и ну, идти надо вперед, и все. Занял я всего три медали, третьи места, так что сильно я так не могу сейчас еще ничем похвастаться. Несколько раз в год разные группы коллектива принимают участие в областных и всеукраинских конкурсах, где часто занимают призовые места. Когда приходят к нам детки, не еще совершенно танцевать, то есть они начинают с азов, да, и через буквально там год-два мы уже видим их на чемпионатах Украины, и они показывают достойный результат. Конечно, огромное количество они опыта какого-то перенимают, да, у нас, естественно, они у нас учатся. Помимо этого, мы не учим детей э, только движением. Да, у нас немножко больше здесь, у нас здесь действительно большой коллектив, своя семья, э, немножко мы их воспитываем. А 25 июня свои умения и мастерство воспитанники Центра спортивного танца «Виктори Дэнс» продемонстрировали на сцене ГДК во время отчетного концерта.